Не могу понять, почему через 1000 лет, в 1944 году, захотел увидеть эту ночь и этот рассвет, когда началась страшная война, закончившаяся, к счастью всего человечества, нашей победой. А ведь мы были в позиции зыбкой, слабой, если вспомнить лето 41-го и триумфально победные для Германии дни. Я смотрел на рассветное небо, а оно нежно зеленело, нежно розовело за деревьями, пустынно чистое, обещающее вечную молодость, любовь, безмятежную жизнь. Ветви берез четко вырисовывались среди светлеющего востока, проступая листвой в своей тихой неподвижности. Не было ни звезд, ни месяца. Как в околдованной белой воде стояла ночь на хрупком переломе. Еще длился час нерушимости всего земного. И в этот час непорочного рассвета началось то, что стоило нам миллионы жизней.